Итак, 7-я часть – мечты. Смотрите, самая первая моя мечта – это было не вставать в школу по утрам, потому что в 7 утра каждый раз это было для меня какое-то настоящее мучение. И я четко мечтал и стремился к тому, чтобы никогда в жизни больше не вставать по будильнику. Это была самая первая мечта. Вот. Ну, первая мечта исполнилась. А вторая мечта была есть в ресторанах и не смотреть на цены. Вот такие две мечты, которые я начал исполнять только, наверное, лет в 18. Вот. А у вас какие мечты были? О чем в детстве мечтали? Не забывайте подписаться на канал.